Салют, people! С вами Human. Ну что, сегодня поговорим о новом процессоре Intel, о их нереальных инвестициях в бизнес вплоть до 2027 года, посмотрим, как синих догоняет в технологиях Китай, а следом поглядим, как Steam запустил акцию в поддержке Украины, поговорим о парном жидкостном охлаждении для ЦП и SSD-шки, все верно, это водянка для твердотельника, ну и постараемся разобраться, что там курит в РФ, когда придумали сделать альтернативу Instagram в виде Росграм. Ну что, go смотреть, я создал. Итак, один из американских ритейлеров уже отправил заказ на Core i9-12900KS, причем до официального эмбарго на продажу. А вот эти фоточки, которые вы видите, принадлежат пользователю Дагина Цуко, который успел купить процы еще до отклонения заказа. В общем, стало известно, что это первая партия процессоров i9-12900KS с кодом OPN SRLDD, которые по-прежнему поддерживают инструкцию AVX 512. И, кстати, Intel подтвердила, что да, в дальнейшем они будут объединяться. Цена же этого процессора пока что неизвестна, но перед тем, как его удалили с общего доступа, стоимость была где-то $790. По итогу, с каким камнем мы имеем дело? Ну, вы должны понимать, что это 12900KS, предварительно собранный на 16 ядрах и 24 потоках, причем с максимально повышенными частотами одного ядра, где-то до 5,5 ГГц. Intel, в принципе, немало и ранее говорил о данном ЦПшке еще на CES 2022, но самой информации подробной о ней никакой не было. Однако теперь, когда Ryzen 7 5800X 3D официально выходит 20 апреля, да, то мы спокойно с вами можем предположить, что 12900KS тоже вскоре увидит свет, причем плюс-минус, наверное, с этой датой связано. В итоге в этой ЦПшке увеличили базовую частоту производительных ядер до 3,4 ГГц, то есть плюс 200 МГц в стоке, и до 5,5 ГГц в бусте, то есть плюс 300 МГц. Кроме того, камушек поставляется с более высокой PBP и MTP, то есть базовая и максимальная мощность, что мы получаем на выходе 150 Вт и 260 Вт. Такой вот любопытный кремний. Хорошо, о процессоре синих мы поговорили, но есть еще ряд новостей именно про саму Intel. Смотрите, процессорный гигант рассчитывает потратить 80 миллиардов евро в регионах Ирландии, Германии, Франции, Италии, Польши и Испании уже в последующие 10 лет. И вот на днях корпорация Intel подробно рассказала о своих планах по развитию производства в исследовательской деятельности на территории Европы. Уже в первой половине следующего года в Германии, в Магдебурге начнется строительство двух предприятий по выпуску чипов, которые, конечно, начнут функционировать не рано, а где-то к 2027 году. Эта часть европейского проекта потребует инвестиций в размере 17 миллиардов евро. Ну а поскольку к 2027 году Intel уже рассчитывает освоить технологию 18A, то именно она и ее последователи будут предлагать немецким предприятиям как для нужд самой Intel, так и ее сторонним клиентам. В итоге в самом строительстве будут задействованы около 7000 специалистов, а на производстве 3000. Более того, уже существующая площадка в Ирландии тоже получит 12 миллиардов на модернизацию и расширение производства в 2 раза, ну, чтобы освоить техпроцесс Intel 4, то есть бывший 7 нанометров. Здесь также будет расширено контрактное производство, причем оно уже сейчас осуществляется с использованием 16-нанометрового техузла. И более того, в Италии расположится предприятие Intel по тестированию и упаковке чипов, а на его строительство выделяют 4,5 миллиардов евро. При этом количество рабочих там составит 1500. Ну а свое же предприятие и его работу в Италии оно уже начнет где-то в 2025-2027. Да, разбежность большая в 2 года. Кстати, вы могли забыть или вообще не знать, но недавно Intel договорилась о покупке израильской компании Tower Semiconductor, у которой уже есть совместные проекты с ST Microelectronics, и плюс у которой в Италии есть предприятие. Так что Intel не ограничится деятельностью по тестированию и упаковке чипов, как минимум в Италии. В итоге получается, что на развитие производственной активности в Европе Intel выделит до 33 миллиардов евро. Нехило тогда. А вот к концу 2024 года она построит во Франции исследовательский центр, который даст работу почти 500 специалистов. И вот уже здесь будут вестись разработки в сфере высокопроизводительных вычислений и искусственного интеллекта. Более того, во Франции Intel будет осуществлять адаптацию заказываемыми клиентами компонентов к собственным техпроцессам. А вот в Польше компания увеличит площадь профильных лабораторий на 50% и уже в следующем году, то есть в 2023. Разработки тут будут формата облачных технологий, нейронных сетей, аудио, графика и центров обработки данных. Ну и на закусочку Испания. В ней будут развиваться инициативы в сфере сверхкомпьютерных вычислений. Такие вот планы у компании синих.
Короче, замашки у них серьезные, да, у Intel. Но что если я вам скажу, что у китайцев еще больше? Вы должны понимать, что уже очень давно конкуренция на рынке высокопроизводительных чипов, сводится к небольшому противостоянию только между AMD и Intel. Обе компании используют разную стратегию, согласен. Потому что вот синие полагаются на собственную производительную базу, тогда как красные предпочитают заниматься исключительно разработкой архитектуры и технологических особенностей своих продуктов. И в результате чего Intel умудрилась сильно отстать от рынка, а вот AMD вроде как и не отстает, но перешла в полную зависимость от TSMC. И получается, что вроде как других конкурентов на горизонте пока что нет, таких достойных. Но стоит признаться, что это не только заслуга AMD и Intel, якобы они там сверхпродвинутые, имеют большие бюджеты и так далее, но также с другими компаниями борется исключительно американское правительство. Если вы помните, то уже много лет под жесткими санкциями живет китайская Semiconductor Manufacturing International Corporation, то есть СМИ, о которой мы с вами не раз уже говорили. И я уже молчу за тот же Huawei, который вынуждена выживать в мире, где все контролирует одна страна в виде США. А любые попытки приблизиться к американским корпорациям просто жестко наказываются. Но вот, похоже, сегодня для руководства Intel становится ясно, что Китай можно, конечно, замедлить, но не остановить. И вот Руи Ван, занимающий пост вице-президента Intel China, заявил, что уже вскоре, в течение где-то 3-5 лет, производители из Поднебесной могут вырваться вперед, поэтому нужно предпринимать все меры для достижения поставленных целей. Поставленных целей, естественно, Intel. Руи Ван, конечно, не стал конкретизировать, кто из полупроводниковых гигантов способен на столь смелый шаг, но заверил собравшихся в том, что Intel полна решимости и просто так не отдаст победу. Но как бы что он там ни говорил, конкуренция со стороны Китая сейчас знатная. Если не верите, то пожалуйста. Есть компания Zhaoxin, Lungson и да, наша опальная High Silicon, то есть Huawei. Это очень достойные ребята. И SMIC, о которых я вам сказал ранее, естественно, забывать не стоит. Но их проблема здесь даже не в технологических возможностях, а в невозможности получить доступ к современным технологиям. Это самое главное. То есть, смотрите, сегодня есть только одна компания, которая выпускает оборудование для производства чипов по 5-нанометровому техпроцессу. И это голландская ASML Holding NV. Так вот, им запрещено продавать свои станки китайцам. Более того, в последние годы США строго следят не только за новым оборудованием, но и за уже отслужившим. Так что соперничать с AMD приходится, с палками в колесах. Что у нас там Valve натворила? Она решила не стоять в сторонке и тоже поддержать Украину. В своем магазине Steam они выпустили набор под названием Ukrainian Indie Games Bundle, за покупку которого пользователь получит 11 тайтлов от 11 различных украинских разработчиков. Набор же сейчас продается со скидкой в 50% и обойдется покупателю в 446 гривен, или в любой другой валюте, не имеет значения. Но если человек решит приобрести все игры без набора, то их стоимость составит 901 гривну. Особенность этого набора в том, что все деньги, которые будут получены с продаж, Steam обещает перевести семьям разработчиков из Украины. А в самом наборе там кучу различных жанров игр добавили, от стратегий до приключений. Причем несколько игр из набора находятся даже в раннем доступе. А самая дорогая в пересчет, это у нас Titan Chaser, получается где-то гривен 250. Весь список перед вашими глазами, и если захотите ознакомиться подробнее, пожалуйста, можно заглянуть в Steam. Таким образом поддержите и жителей Украины, и разработчиков из Украины, да и, собственно, себе получите какие-то игрушки в плюс. Почему нет? Я думаю, что уже ни для кого не секрет, что необслуживаемая система жидкостного охлаждения класса All-in-One, также известная как IO, постепенно становится более комплексными решениями. К тому же, если ранее на рынке в основном предполагались варианты только для охлаждения процессора, то теперь можно найти модели, которые также предназначены для одновременного охлаждения и других компонентов. Неплохо, да? То есть водянка теперь не только для процессора. Так вот, Team Group на днях анонсировала такую IO-систему T-Force Siren, как для охлаждения процессора, так и для твердотельного накопителя. Да и я считаю, что для вас давно не секрет, что современные быстрые твердотельные накопители, особенно если мы говорим за SSD-шники NVMe, но они достаточно сильно нагреваются при большой температуре. И я очень надеюсь, что если у вас есть такие SSD-шники, вы используете его с радиатором. А если мы вообще начнем вести с вами речь о твердотельных накопителях, которые подключатся через интерфейс PCI-Express 5.0, то там, конечно, вообще мини-печка. Так что, ребятки, вполне вероятно, что водянка для SSD в какое-то время станет актуальной. Да, не сразу, конечно, но тем не менее. И как раз таки тут Team Group подчеркивает, что именно эта их модель будет первым решением на рынке для охлаждения процессора и твердотельного накопителя PCI-Express Gen 5 5.0. Не знаю как вам, но мне любопытно глянуть на такую связку, как визуально, так и в работе.
Ну и крайние, ребятки, на сегодня. Я не знаю, тут, конечно, смеяться или плакать, но где-то через 11 дней, смотря, конечно, когда вы смотрите этот видос, начнет функционировать новая социальная сеть под названием Росграм, которая, по замыслам создателей, должна полностью заменить для российских пользователей популярный сервис от Мета. Насколько известно, у истоков стоит некий господин Зобов, который учился даже на одном курсе с самим Павлом Дуровым. Также одновременно утверждается, что 28 марта 2022 года уже будет запущен десктоп-версия и приложение для популярных мобильных операционных систем. Ну, я так понимаю, iOS и Android, хотя под iOS уже большой вопрос. И вообще, как ее будет качать, если это все заблокировано? Ну да ладно. Но на первоначальном этапе доступ к социальной сети предоставит самым популярным блогерам и контент-мейкерам. Ну а примерно в апреле уже будет запущена регистрация любого другого человека, у которого есть желание. И здесь вот еще в чем фишка. Якобы помимо привычного функционала, владельцам страниц будут доступны и многочисленные инструменты монетизации своего контента. То есть в перспективе новинка сможет полностью заменить Instagram. Ну, так считают разработчики. Ну и при этом, естественно, не нужно будет использовать VPN и ряд возможных других неудобств. Ну что ж, друзья, на сегодня у меня для вас все. Спасибо за вашу поддержку на Patreon и Donation Alert с разовыми донатами, потому что на фоне отсутствия оплаты за мою деятельность это сейчас архиценно. Ну а с вами, как всегда, был Human и, как всегда, если есть возможность, кайфовой вам игры.